Ну вот, значит, продолжаем. Что у нас получается? Уже нанесено сколько слоев? 3 слоя. 2,5, да. 2,5 слоя. Цвет постепенно меняется. Он становится более черным. Вот, как вы можете видеть, лампа нам это помогает. В батареях вода булькает уже, то есть сейчас и батареи немножко потеплее будут. Все замечательно, но обратите внимание, в перерывах, чтобы не терять время, мы еще собираем такой вот фальшкамин. Вот такой фальшкамин. Он мне нужен для фотолокации новогодней в моей частной фотостудии. Можете приходить фотографироваться, когда будет готово все. Не знаю когда только, но будет. Вот. Будет такой красивый камин. Мы сейчас каркас сделаем, у нас тут много деревяшек всяких. И будет вообще отличный камин. Вот, все. Расскажи про камин. Камин, а что вы мне расскажете? Какой размер, чего будет? Ну, размер я не помню. Ну, в общем, вот на фото примерно он будет, вот на видео такой. Небольшой фальшкаминчик такой. Декоративный. Декоративный фальшкамин. Сейчас мы его сделаем. Все. Количество досок, которые Доск вообще дохренища. нечаянно у нас появились. Ничего не появились, да. Вон яблочки лежат, смотри, когда. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, смотрите видео, Ждите камина. ждите комментариев.